Чебоксарах открылся фестиваль чувашской музыки. Он посвящен знаменательной дате – столетию образования Чувашской автономной области. На сцене столичного театра оперы и балета выступят известные музыканты. Песни чувашских композиторов, отрывки из опер и других классических национальных произведений исполнят местные и приглашенные солисты. Среди них лауреаты российских и международных конкурсов. В программе концерта также выступления симфонического оркестра и воспитанников детской балетной студии.